объединять Россию, нас с вами, вспомнить, что мы великая страна и что мы должны этому соответствовать. Мы, спортсмены, делали и будем делать все необходимое, чтобы наш российский флаг как можно выше и чаще поднимался на любых соревнованиях. Ну а второй праздник – это долгожданное открытие нового ледового дворца спорта «Лада-Арена». 9 лет мы ждали этого события, и вот, наконец это случилось. За что я хочу сказать огромное спасибо Меркушкину Николаю Ивановичу. За то, что он приблизил нас еще больше на шаг к здоровому образу жизни. У нас есть еще одно место, где мы можем тренироваться, работать над собой, достигать новых вершин. Я как спортсмен понимаю, как это важно тренироваться в хороших условиях. И это здорово. Спасибо. Ну, слушай, я предлагаю всем команде губернатора получить